На что можно смотреть вечно? На то, как течет вода, конечно же, на то, как работают другие, ну и на то, как горит огонь. Вот именно его мы с тобой сегодня и нарисуем. Ну, какой же может быть поход без костра? На этом костре и еду готовить, и одежду сушить, и себя погреть, и, конечно же, уютные разговоры вокруг него вечером, ночью вести. Ну, для сегодняшнего урока нам с тобой понадобится акварельный лист А5 формата шершавой стороной наверх, также карандашик, и ластики. У меня это Faber-Castell кляча и вот обычный ластик, просто стирочка. Также линер у меня это Touch 02, кисточка палитра Колонок 4, белая гелевая ручка, а также краски. У меня это сонет 12 цветов. Палитра, водичка и салфетка нам тоже пригодятся. Ну и первое, с чего мы начнем, это общая композиция, да, то есть мы можем так визуально себе поделить напополам наш лист бумаги по горизонтали и по вертикали. Не нужно тут прям линейкой это мерить, приблизительно. Я вот карандашик подставляю, визуально поставила засечку по центру, как мне кажется. Ставлю карандашик, раз, подставляю к засечке 2, ровненько попало, отлично. Повторяю точно так же здесь. Это нам поможет немножечко с композицией, да, чтобы мы все разместили красивенько. Хотя на самом деле наш костер мы будем располагать по центру нашей композиции, и я думаю, что с этим вопросов возникнуть не должно. Так, поставила засечку, зажимаю край листа, чуть-чуть правее, вот буквально на миллиметрик. И еще раз зажала, раз, зажала, два, отлично. Повторяем здесь, пум, соединяем. Это просто нам для того, чтобы знать, где центр нашего листа, чтобы мы точно знали, куда и как нам располагать костер. Итак, мы как будем работать? Мы не будем прорисовывать прям гористый фон. У нас самый главный персонаж – это огонь. Мы сделаем его на темном фоне, на переднем плане сделаем вот эффект камешков, ну и, конечно же, будем очень интересно и детально прорисовывать сами вот эти бревна, сам огонь, язычки пламени, чтобы это все было красиво и интересно. Поэтому сейчас давай с тобой разбираться по композиции. Сам огонь у нас, ну, грубо говоря, да, занимает большую часть композиции. И сверху у нас должно остаться немного места, и снизу у нас должно остаться немного места. То есть, по сути, я сейчас поделю наш лист на зоны. Вот это будет у нас одна зона, это будет у нас большая вторая зона, и это будет у нас третья поменьше зона. Ну, вот опять-таки, да, не от самого края, где-то вот отсюда и вот отсюда. И нам нужно вот эти вот отрезочки поделить. Где-то здесь у меня будут камешки, ну, даже чуть побольше, да, камешки. Потом у меня должен быть большой огонь и место вокруг огня. То есть, грубо говоря, вот мой огонь, костер, вот камешки и еще немного фона вокруг, место для фона. То есть у нас должно остаться место для красивого фона. Но опять-таки обращаю внимание, что фон у меня не будет подходить прямо к краю бумаги, да, то есть я постараюсь его закончить где-то здесь. И тут камешки я постараюсь закончить чуть раньше, чтобы у нас была такая легкая недорисованность, легкий эффект такой недосказанности нашей истории. Так, чуть почищу, ну, приблизительно наметили. И теперь давай смотреть по деталям, по компоновке. Как я уже сказала, здесь у нас будут идти камешки. То есть я вот могу даже прям сразу наметить тут вот раз камешек, пока простыми геометрическими формами. Вот тут второй такой торчит камешек, да, так вот сюда как-то более остренько. Тут вот третий, так полукругом немножко, да, они будут идти. Этот ниже, этот чуть выше, этот еще чуть выше. Здесь такой небольшой камешек какой-то у нас будет идти, и тут один повыше, побольше. Вот у нас получается такой, как будто бы мы костер обложили вокруг камешками, да, ну вот как это обычно и бывает. Вот такой полукружочком, таким небольшим полукругом. Это общая масса наших камешков. Окей, теперь смотрим по самому костру и огню. Напоминаю, что здесь у нас где-то закончится уже пламя, да, чтобы у нас еще фон поместился. И смотрим, у нас от камешка начинается бревнышко, сначала такое горизонтальное, ну то есть я вот его тоже так приблизительно намечаю, что где-то здесь у нас будет какой-то такой кусок бревнышка, да, ну где-то вот чуть под небольшим наклоном может идти раз. Над ним по диагонали лежит следующее бревнышко, хорошенечко так торчит, да, вот здесь, и вот там прячется
за вот этот вот горизонтальный лежащий. Где-то вот здесь у нас такое ровное бревнышко и уходит практически вот сюда в камешек. Ну, куда-то туда. Пошире, может быть, чуточку. Ну, приблизительно вот так. Здесь у нас еще виднеется такая древесина, да, какая-то. То есть еще одно рисую бревнышко. Тут там тоже какая-то история. То есть, ну вот несколько бревнышек еще вот здесь будут лежать. Ну вот в целом наши поленья. Выше этого уже никаких полений особо нету. И теперь давай смотреть на огонь. У нас вот осталось место на огонь. И как раз мы можем его интересно прорисовать. Пока будем прорисовывать общей массой. Да? Смотрим, от нашего вот этого полена огонь идет не ровно вверх, а немножечко вот сюда, как будто бы под ветром сдувается. Да? Поэтому вот я пока простую такую, не прорисовываю каждый язычок пламени, а пока просто вот такой общей массой намечаю, что вот у нас как бы огонь немножечко вот сюда будет сдуваться. Да? Сюда. Так, тут какой-то такой отдельный кусочек. Не от самого края у нас идет огонь, бревнышко, да, где-то вот отсюда. Здесь вот, кстати, красивый такой прям яркий желтый кусочек, прям вот так по нашему бревнышку проходит. Здесь какой-то язычок пламени. Здесь вот такими прям просто язычками пока намечаю. Вот здесь хочется пошире сделать форму, да, немножко здесь более так активно. Так, сюда, вот, да, то есть у нас вот сюда вот будет прям так гнуться огонек. Здесь по бревнышкам сейчас будем разбираться, тут тоже пойдет несколько огоньков, и здесь тоже будет идти огонь. То есть вот это общая композиция. Что я сейчас вижу? Я сейчас вижу, что у меня такой небольшой перевес в правой части. У меня и ветер сюда дует, и бревен здесь больше. Ой, сейчас чихну. Ой. Ой, и бревен здесь больше, и камни. Что нам стоит сделать? Я немного вытяну наше бревнышко, вот это, вот в эту часть. То есть я немножко уравновешу композицию. Так. И, соответственно, камешки тоже чуть-чуть, тут чуть укоротим. Камешки чуть-чуть сделаем, может быть, так даже и помельче, чтобы наш костер не доходил до самых краев листа бумаги, да? То есть где-то вот здесь уже стоит костер закончить. Ну и, соответственно, вот эти бревнышки там, ну, будет торчать немножко. Ну и пусть торчит там такое недорисованное бревнышко тут. Вот это такое сюда уходит. Так, ну и это мы чуть сильнее спрячем, туда уберем. Вот так. Это чуть еще пониже. Вот, наметим, да, то есть чуть компактнее сделала костер, и с этим учетом композиция немножечко уравновесилась. Угу. Ну и плюс мы можем здесь добавить каких-то потом язычков пламени, и тоже будет хорошо смотреться. Окей, наметили. И как видишь, у меня еще на фон осталось много хорошего, красивого места. Теперь будем прорисовывать уже непосредственно детали, ну и все мелкие элементы. Итак, прорисовываем детали. Начнем, пожалуй, с бревен и камней, а потом уже перейдем к огоньку. Итак, по бревнышкам смотрим. Здесь на что важно обратить внимание? Что мы их видим как бы в проекции такой плоской, но чтобы они казались объемнее, я вот здесь, вот у нас такая доска как будто бы идет, да, практически тут ровная. Вот так заканчивается. Я вот здесь делаю небольшую дугу, вот такую, да, а тут как будто бы спил. То есть у нас создастся ощущение того, что это, ну, там, пол деревяшечки, да, что это пол бревна какого-нибудь, да. И вот тоже так неровно намечаю, тут какие-то такие более округлости. И здесь вот по этому пространству можно будет навести вот таких прям активных полосок, чтобы было ощущение, что у нас здесь дерево, и что оно горит, и что вот оно горит по этим там полоскам, да, ну, то есть фактуру дерева пытаемся передать. Вот. Дальше, нижнее вот это бревнышко, здесь тоже, тут, конечно, такое месиво, не совсем понятно, что к чему, но я вижу здесь тоже такой спил, как будто бы полукруглый, то есть я вот сделаю вот так, да, как-то, ну, не очень ровно, естественно, тут супер ровно нам не надо, тут все вон горит и не очень такое все аккуратненькое, то есть здесь какая-то кора, например, у нас здесь идет. И точно так же по вот этой
древесине пройдусь вот такими полосочками, чтобы у нас все здесь было такое объемное. Тут не сильно видно, не сильно понятно, но какие-то такие ажурчики там тоже есть. А тут вот у нас именно такая полосатая полосатость. Угу. Вот такое у нас там бревнышко лежит. Здесь у нас тоже интересная история. Не совсем понятно, что к чему. Там сзади лежит ровное бревно. Да, такое вот я прям его ровненько нарисую. А тут перед ним, вот где-то вот в этой части, сюда прячется по диагональке. Я вот сюда по диагональке одно намечу. Но опять-таки оно должно быть не супер ровным, каким-то таким ажурненьким, да, вот как будто оно там проходит. В нем тоже какие-то могут там появиться полоски. Ну и мы не забываем, что мы там еще и огонек будем видеть в итоге. Так, ну и там тоже такая неровная, немножко история какая-то такая деревянная. Угу. То есть вот мы поленья мы наметили. Все эти поленья. Так, хорошо, теперь по камешкам. Камешки у нас как бы лежат на переднем плане. Они более такие округлые, их можно чуть нежнее прорисовывать. Вот тут камешек такой, да. Здесь какой-то такой лежит, опирается. С уголком не ровно по центру, а так смещенный в бок уголок у него. Так, и вот сюда еще камешек добавлю. Ну, как-то вот так. Вот такой, хоп, закруглили. И с этой стороны делаю то же самое. Здесь один камешек, он такой как прогибается, как будто бы. Вот такой как бы небольшой. Ну и там дальше такой тоже гранененький немножко. Вот на этот будет немножко похож. Так. Ну, как-то вот так. Более, может, плоский по дну. В несколько рядов я эти камни рисовать не буду. У меня нет задачи здесь прям нарисовать супер много камней, да. Вот этого более чем достаточно. Целую такую кладку рисовать не стоит. Этого хватит для костра. И все, переходим теперь к нашим язычкам пламени и вообще форме огня. В целом направление мы задали. Перерисовать каждую вот эту вот деталечку, каждый язычок практически невозможно, но мы будем стараться и будем максимально близко пытаться передавать ту форму, которую видим. Значит, вот от бревна вверх у нас здесь идет такая форма, как бы ровненько, потом резкий такой надутый уголочек, и потом оно все уходит в правый бок. То есть вот здесь как бы практически ровненько, потом вот, да, вот у нас тут надувается такой кусочек, и вот сюда улетает кусок огня. Теперь смотрим, здесь вот этот кусочек, он не заканчивается прям какой-то острой штучкой, да, он такой как бы расширяется на кончике, здесь там появится такая петелечка какая-то темненькая, да, вот она, сюда уходит язычок пламени, там сюда. Ну, а вот здесь такая, так, слишком широко мне получилось. Так, здесь у нас тоже такой выходит как бы язычок пламени. Смотрим, как оно вот здесь идет, более так надутенько. Так, здесь постепенно, да, так вот сужается, а здесь у нас еще один язычок, какая-то вот такая тут зона, и здесь такой небольшой прям кусочек, как будто прям отлетел огонек. То есть вот неровные такие контуры, неровные такие края, не супер острые кончики, да, а вот какая-то такая более хаотичная история. Так, здесь вот у нас вот этот вот кусочек такой будет более светлый. Сюда у нас тоже идет такой более активный кусочек огня. Здесь тут будет промежуточек. И здесь такая петелечка. Раз, два. И вот здесь как-то так интересная форма такая. Носиком торчит таким раз. Потом так. А потом сюда раз. И вот сюда приходит. И опять-таки уголочек какой-то вот сюда идет на бревно, а отсюда торчит еще острый язычок пламени такой. Вот. То есть вот стараемся вот эту всю форму немножечко так изгибать, крутить, вертеть. Потом, например, смотрим.
Вот здесь у нас, да, проходит такая более ярко выраженная огненная часть. Огонь прорвался между бревен. То есть вот здесь идет практически по прямой. Ну, мы можем немножечко согнуть. И вот волной так раз, нет, не в ту сторону. Так, здесь более прямо, потом, оп, и сюда расширяется. Так. А тут как бы будет хорошо бревно видно. То есть, а тут вот огонек идет за бревно. Часть такого яркого кусочка, да. А здесь вот этот будет яркий кусочек, он перед бревном. Вот здесь как раз сюда приходит вот такая еще полоса. И здесь расширяется вот как раз на этот мысик, который мы намечали. Вот здесь вот широко, прогибчик, расширяется и вот сюда приходит, да. То есть вот это прям будет яркий такой кусок огня на переднем плане. Так, здесь еще тоже у нас будет несколько язычков пламени, если присмотреться, грубо говоря, между бревнышками, да, проскальзывать, и вот по этому бревну будет идти. То есть здесь у нас пойдет такая как бы язычок. Так, вот тут. Тут в целом все бревно будет такое достаточно яркое. И вот здесь еще немножко, да, то есть тут чуть-чуть по бревнышку будут идти язычки пламени. Так, здесь вот эта часть мне как бы нравится. Здесь вот хочется еще чуть так прорвать оборону, так сказать. Петелечка вот эта, которую я наметила. Вот здесь тоже этот ромбик такой, причем тоже неровный, двойной. А потом здесь будет яркая такая дырочка. Вот эти дырочки, их прям тоже стоит наметить, потому что мы фоном будем потом проходиться, и чтобы нам было удобнее, лучше эти дырочки сразу себе наметить, вплоть до того, что даже их можно немножко подштриховать, они все равно будут темные, но нам так будет понятнее, где у нас какая история. Так, так, здесь такие разрывчики, можно тоже маленькие наметить. Так, хорошо, здесь еще тоже, да, вот чуть правее тоже идет такой кусочек огня. Ну, мы так объединим один и второй, у меня тут меньше места. Так, вот этот вот у нас здесь. Вот так. Вот, да. Так, здесь небольшой тоже такой красненький язычок стоит наметить. И по переднему плану тут вообще все будет такое оранжево-ярко-красненькое. И вот где-то здесь тоже у нас такой красивый язычок пламени, внизу округлый, и вот туда наверх поднимается. То есть вот так, по бревнышку там как-то выходит и поднимается. Так, буквально немножко здесь огоньков. И еще немножечко там огонек будет виден. Сзади тоже немножко есть. Так, здесь по краю бревнышка тоже может немножко идти таких желтоватых мазков. Ну, в общем и целом, мне кажется, и ок. Здесь можно буквально парочку таких, да, как финтифлюшечек, что вот у нас туда улетает огонь. Так. Так. Каких-то таких парочку. Вот. Ну и вот наша композиция готова. Костер туда немножко дуется. Здесь можно чуть какое-то бревнышко наметить для более такой композиции увесистой слева. И сейчас возьмем линер и начнем прорисовывать детали. Итак, начинаем прорисовывать. На самом деле в огне нам особо можно не прорисовывать детали, нам тут их особо видно не будет. Мы их можем потом уже поверх желтого цвета, когда появится цвет фона, уже потом прорисовать. Потому что сейчас мы все равно особо ничего не наметим, у нас все равно контуры будут меняться. А вот бревнышки мы можем сейчас наметить, причем обращаю внимание. Мы уже наметили, где у нас огонь будет ярко выражен, да, а где огонь будет... ну, не сильно как бы на наших объектах. И вот там, где огня будет много, там я буду стараться практически не прорисовывать детали.
потому что у нас бревно под огнем, да, и там не будет видно. Но вот в этой части, там, где у нас как раз-таки идет с маленькими узенькими язычками пламени, вот здесь можно смело штриховать, создавать вот эту вот структуру древесины, чтобы все было объемненько и вот так вот реалистично. То есть вот тут не штрихую, по язычкам пламени можно немножко проходиться, то есть под ними же тоже должна быть видна какая-то история. Они, в общем-то, полупрозрачные, но стараюсь все равно по ним рисовать меньше и менее заметно, да? Вот так. А вот в этих прорезях делаем более активный, выраженный такой деревянный контур. Просто полосочками по бревну. Вот здесь я даже постараюсь сделать чуть почернее. У основания он такой неровный контур тут у основания. Так. А здесь внутри, в этой округлости, я сделала такие полукольца. И вот получилось уже как будто бы бревно. Вот тут можно даже и почернее сделать. Здесь у нас будет уже гарь такая, как будто бы. Так. Ну и, соответственно, более объемно будет выглядеть. Отлично. Следующее бревнышко вот здесь. Та же самая история, неровненько так. Но вот тут вот помним, да, у нас как раз-таки это бревнышко выходит вперед. Поэтому здесь может быть очень такая интересная история. Здесь делаю вот эти полукольца, округлости. В любом дереве есть такие, в пиле дерева есть такие кольца. Они отвечают, ну, по крайней мере, так, как-то мне кажется, из школы я запомнила, что по этим кольцам можно посчитать, сколько лет дереву. То есть каждое кольцо – это Новый год. У деревьев тоже бывают дни рождения. Так, тут прорисовываю, да, такими неровностями тоже вот эту кору. Внизу она может быть потемнее. Тут язычок пламени, и на него стараюсь не заходить, а так, чисто вот по бревнышку. Так, здесь бревно тоже таким неровным остовом. Заканчиваю. И здесь у нас бревно тоже идет. Я стараюсь прям разделить эти бревна на детали, чтобы наш скетч смотрелся более так как-то реалистично и оправданно. А то, если просто месиво наметить, то не будет понятно, что к чему и в чем вообще прелесть нашего рисунка. Так, помним, что здесь у нас идет огонек, поэтому все я не проштриховываю, можно там только внизу, так прям поактивнее. Вот. И здесь создаем тоже деревянную такую фактуру. Так. Камешки обрисовываем. В принципе, повторяем тот контур, который мы уже наметили. Где-то можно чуть менее ровно. Выводим, стараемся вывести их на передний план, то есть прям четко прорисовываем контуры. Контур камней должен быть более четкий. Они у нас впереди. Они у нас перекрывают всю историю. Так, и немножко по камням сразу дам текстуры, каких-то изломчиков, чтобы опять-таки они смотрелись объемнее. По вот этой верхней левой стороне меньше даю структуры, потому что они, камни здесь на свету, они здесь более такие светленькие, да? А вот в правой, вот в этой части можно и внизу можно делать потемнее. Ну и больше каких-то структур ломаности камня, потому что здесь больше тени, туда свет не попадает. Угу. И так сейчас прохожусь в каждом камешке. Тут чуть поменьше таких вот бубочек, ну а тут чуть побольше всяких изломчиков и каких-то мелких вот таких засечек.
собственно, и все. Мы прорисовали все детали. Как я говорю, что огонь мы пока не будем намечать линером. То есть, ну, буквально капельку себе можно так наметить, но на самом деле оно того не стоит. Так, все, я прячу линер, беру ластик, убираю все излишки грифеля, и здесь интересный момент. Вот я убираю полностью с камней, с бревен, со всех вот этих деталей, но по огню я убираю так, чтобы мне оставалось видно, о чем речь, да, то есть мне нужно так, чтобы я все равно видела какие-то легкие контуры. Возможно, тебе их уже не очень видно, но мне на бумаге они заметны. И ты себе тоже так стирай, чтобы у тебя остался заметен этот эффект контура, иначе потом трудно будет в красках этот огонь прорисовать. Но при этом он должен быть такой еле-еле душа в теле. И еще мой совет: сразу себе карандашиком наметить какую-то такую зону, дальше которой мы не пойдем красить наш фон. То есть, ну, я так намечаю, вот как-то вот так, да. То есть я не буду четкий контур какой-то придерживаться, четкого контура. Ну, вот как-то вот так. И у меня здесь будет такой слегка недокрашенный, размытый фон. Так, тоже его немножко, да, стираю, делаю более слабеньким таким. Все, теперь мы переходим к краскам.